Добрый день, добрый вечер. С вами я, ваша Вивьена. И мы узнаем сегодня срочная новость вам от него. Кому надо узнать свои коды жизненные, кому надо узнать, что будет, что в паре, пожалуйста, пишите в WhatsApp, Viber, Telegram, номер во всех контактах, в описании. И вот, пожалуйста, можете его отсканировать. Плюс потом все цифры. Лучше писать в WhatsApp. Можете в Telegram, а можете в Viber. Так, и мы начинаем. Я очень благодарю вас. Очень-очень вам благодарна за ваши подписки, за ваши донаты, за ваши комментарии, за участие. Подписывайтесь в группы Telegram и смотрите в Дзене. И на других, и в ТикТоке. Везде я есть. В ТикТоке короткие видео выходят. И давайте смотреть. Сначала мы будем смотреть ваших, вот в какой вы сейчас находитесь энергетике. Ой, ну знаете, вы сейчас находитесь, могу сказать, ну, наверное, после праздников или еще что-то, или то, что весна наступила. У вас, закрываю, у вас, знаете, как бы солнце светит, вот перед этим было что-то такое, или одиночество, или какое-то разрушение, может, у кого-то болезнь была, вот что-то как будто вот рухнуло, а уже сейчас солнце светит. Что у вас? Знаете, вы хотите... Мне так мелькнуло покинуть дом родной, может, кто-то уехать. Вы хотите уже вот отстраниться от того, что было, от каких-то разрушений, потому что уже взошло солнце, и вы верите в это солнце. Какой у вас сейчас? Ну, могу сказать, что мысли у вас о каком-то человеке есть. Бывший – это прошлый, настоящий. Ну, вот он, человек, вышел, а мы потом посмотрим, от кого это действительно. И он у вас, знаете, вообще идет такое, что от какого-то человека, мужчина, вы хотите отстраниться или сейчас отстранились уже. А что-то новое вы ждете. Вот даже Рустик мой говорит, что что-то вы ждете что-то нового, нового человека. Хорошо это или плохо, сколько бы вам лет не было. Понимаете, любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь. И для нее нет возрастов. Вот на территории СНГ уже 40 лет, 45 баба, не ягодка опять, а отзревшая ягодка. А вот, например, в Италии в 50 лет и даже в 60 это невесты в полном соку. Поэтому смотря где находиться. Да, ну знаете, вот еще что у вас есть, вас почему-то внутренне мучает, может быть, недостаток какой-то денежный, может, вы что-то платите, кредиты или что-то, или не вовремя зарплату выдают. Потому что, знаете, вот как будто вы тащите на себе груз какой-то, делаете что-то, делаете, но не получаете за эти дела столько, сколько нужно получать. Что у вас еще энергетически? Ну да, вы все-таки есть у вас страдания по какому-то человеку. Даже если прошло много лет, вы вспоминаете, и сердце иногда плачет. Разум, может быть, не плачет, но сердце вспоминает и плачет. И давайте теперь посмотрим, в каких он энергетиках. Так, у меня карты помешались. В каких он энергетиках. Он в каких энергетиках. А он, знаете, он или он на самом деле где-то шлындрит там, где и тетеньки такие весело, или это по интернетам он шлындрит. Знаете, человек вот любит как-то развлекаться по-разному. Иногда даже развлекается сам с собой. Ну, это может быть через интернет, да, ищет. В каких он сейчас энергетиках, ну, вы сказать, знаете, у него какие-то сожаления идут. Он вот открыл, ушел, дверь открыл, вышел и ну, снова не вошел. Вспоминает он, возможно, вас, и вспоминает, действительно, у него или женщина какая-то новая, просто именно что-то такое, где женщина-любовь, женщина порхает, как колибри. Ну, у него тоже сейчас весна, играют на скрипках перепела, и яички переливаются разными перламутровыми цветами. А прутики распускаются. Знаете, у него сейчас такое, что он думает, я могу вот всех
всех завлечь, независимо от того, сколько ему лет. Вот такое у него сейчас играющее какое-то настроение. Ну, могу сказать, человек, который достаточно любит женский пол. Если это мужчина, если смотрите, интерпретируйте под себя. Потому что больше все-таки женщины смотрят. Так, чтобы мне было удобно. Ну, давайте смотреть. Срочная какая новость от него. Это именно вам новость от него. Какая новость от него? Опять солнце. В третий раз солнце. Но знаете, что-то у него прям горит. Прям все горит. От страсти все горит. Он вас хочет. А знаете, как вот что у него? Он, знаете, он хочет влезть к вам и в душу, и в тело заодно. Но так он хочет хитро влезть, а потом уже опять там это неприятности не счесть. Да, вот... Знаете, он хочет сказать, что вы, понимаете, то ли он понял, то ли вот чем дальше, тем смешнее, или чем дальше, тем страшнее. Потому что вы для него вот какое-то теплое, знаете, вот как в гнезде у аиста, домашнее такое, чего-то теплое. Знаете, если вы хотите, чтобы на вас женился мужчина, а вы с ним встречаетесь, не надо никогда, чтобы было постоянно... Вот сожительство. Мужчина-то все получает, а чего тогда нечем стремиться. Потом он просто найдет ту принцессу, на которую он захочет жениться. И если вы встречаетесь, образно, понедельник, среда, пятница, и он просыпается, утром у вас, вы должны встать раньше. И обязательно что-то печь. Пирожки, сырники, блинчики с чем-то, что пахло, особенно ваниль добавлять. Ваниль, она прям просто... Мужчина от нее с ума сходит. Даже можно в духи в такие вот добавлять ваниль или чуть-чуть подушка ваниль. Очень любят они этот запах. Почему, не знаю. Вот он на них как-то одурманивающе действует. Даже розовое масло замечательно, нет, на них ваниль. И вот когда мужчина открывает глаза, и у него пахнет как-то пирожками, хлебом, ванилью, понимаете, для него это что-то такое очень хорошее, родное, теплое. И очень часто вот такие трюки мужчина... А может, мы поженимся? Галька, Галька, Танька, Танька. Гульнаренок, может, мы поженимся? Диана, Софико, Солома, может, мы поженимся? Так, что вы... Могу сказать, какая новость, какую его новость он хочет сказать. Он хочет сказать, что он вас очень жаждет физически, физически очень. Может, он там не может, но хочет. Так, ну вот знаете, что он хочет вам сказать, новость какую, что он хочет сказать, правду это будет или нет, он хочет, может быть, и наврать, что там вот какие есть другие женщины или какая-то одна там есть такая, он от нее отвернулся, он хочет это вам сказать. Он хочет сказать, что да, вот он ее послал далеко и надолго, куда-то туда рыбок ловить. Да, он будет говорить вам, что он ее отсек, но, знаете, я что-то не вижу, что это правда. Он будет вам говорить, что нет, у меня с ней ничего нет, или что-то еще, что-то. Ну, тут что-то неправда. Что он хочет вам сказать? Да, вот он про какую-то женщину хочет сказать, это может быть и мама, это может быть и соперница, это может кто угодно быть. Он хочет еще сказать, знаете что? Он хочет вам сказать, что вот с ней как бы ступор. Это такая новость у него. Давайте сейчас мы другие посмотрим. Хорошо, тут. Что он за новость хочет вам сказать? Ну, знаете, я тут не верю, не вижу, что это правда. Ну-ка, дайте так. Это правда он? Он хочет сказать, что он от нее отошел, она там одна. Все вот вымерло. Но я вот не вижу, что... Что-то, знаете, как-то... Что-то не очень правда. Что-то он просто вот... Ну, давайте посмотрим, какую новость он конкретно хочет вам сказать. Он хочет сказать, что я хочу к тебе приехать, я очень ревную, и с кем ты там общалась, он за вами следит, прослеживает, и он прям говорит, вы прям для меня, ты для меня теперь стала, я такой влюбленный, чем дальше, тем больше, я все чувствую тебя, я все хочу тебя. Знаете, очень часто, как говорят, ну, если любит, то приедет. Нет, не всегда такое бывает. У мужчин реальность выше, чем чувство. И вот здесь он хочет сказать вам новость, я страдаю.
Он хочет сказать, у меня есть там и то, и другие какие-то женщины, какие-то еще соблазны, но я страдаю, я ревную, я хочу приехать, это новость его. Но он еще хочет сказать, ох, тут еще мужчина какой. Тут мужчина, который может поживиться какими-то материальными благами с вашей стороны или вашими знаниями, вашими. То есть вы ему для чего-то нужны. Тут выгодник. Интересный такой, ну, выгодник. Я не говорю, что у него нет чувств. Но тут на первом месте, чтобы еще можно было его взять. Ну, тут идет, что мало денег, может быть, мало каких-то связей, еще что-то. Потому что, когда используют, то это не обязательно, что возьмут деньги. Могут взять ваши мозги, могут взять ваших партнеров, партнеров по бизнесу, еще почему-то. Могут взять ваше окружение, связи. Это очень-очень много чего. Да, он хочет вам сказать и передать, что вы для него неожиданная радость, вы его. И знаете, его новость какая? Ну, новость, да, действительно, сообщение. Возможно, он напишет сообщение, возможно, к вам куда-то над страницей зайдет и через кого-то напишет, через какого-то неизвестного, без аватарки, через слово «юзер». Сейчас прям все стали юзерами. Ну, вот я вам сказала, понимаете, в Вивьене я смотрю с потока, с хроника Акаши, то есть из информационного поля. Карты это нужны вам, чтобы вам было как бы для красоты, чтобы было понятно. Я хочу вам сказать, я вам говорила, неискренность. Здесь человек неискренен. У него есть чувства, но у него на первом месте, а как бы еще чего-то взять, обхитрить. Вот как бы. Сейчас ему как-то... Вот он жаждет весна, но внутренне у него какая-то фиговина. Прям вот ему как-то фиговато, мандовато. Ну, давайте посмотрим, что конкретно. То есть мы его тут разоблачили. Ага, он хочет сказать вам, что лучше друга, чем вы, у него просто никогда не было. Но он хочет, вот смотри, ты мне мой друг, а я тебе даю ошейник. Ты согласна, что я буду тебя водить на поводке с ошейником? А сам он, да, что были условия такие, да, я не могу без тебя, но у меня такие условия, что моя клетка, ты будешь на поводке, в конуронке сидеть закрытой. И вот поводок только вся твоя свобода. А я буду всегда с открытой клеткой. И знаете, если это были просто у вас отношения, то есть не замужем, ну, вообще, то здесь человек говорит, я хочу, чтобы эти отношения были тайные. Если вы разошлись, то есть тут человек не желает, чтобы была свадьба. Вероятность тут такая, да. Но он желает, чтобы был уют, пирожки с капустой, с мясом иногда, чтобы была связь. Вот, ну вот, например, чтобы приходить его бы устроило. Кого-то из этих вот мужчин, которые общий расклад, устроило бы, чтобы и сожительствовать. Ну, все же есть, все прекрасненько. Но все равно, чтобы это были тайные отношения. Тайные – это когда у вас не скреплено документально, не поставлена печать в договоре. То есть это свидетельство о браке. Даже то, что, например, вы можете сделать не тях, вы можете сделать венчание. Это не будет как бы основным, потому что в государствах есть одно – договор о совершении брака. Свидетельство о браке. Да, и тут человек такой. Ну вот он хочет вам сообщить. И знаете, тут он очень хочет обхитрить вас, чтобы вот на какой собаке к вам подойти, чтобы это все так получилось. Ну давайте посмотрим, а что... Сейчас я эти карты уберу. А что вам и как поступить? А что вам и как вам поступить? То есть вам как среагировать на это? Ну, я считаю, что это прям... Ну, очень хитро выдуманный крючочек. Хитрокрючик. Хитрокрючик. Так, как бы вам, вот посоветовали бы вам карты, как вам поступить? О, а видите, как они говорят? Ах ты, милочка, выбирай сама. Чё ты хочешь? Телесных наслаждений и полететь? Ну, сладкая ягода ели вместе, горькую ягоду ты одна. Да, здесь нужно тоже проследить за этим человеком, то есть узнать о нем побольше, что за это время случилось и чего, потому что он за вами прослеживает.
Что вам, какой совет дается? То есть просто так в яму с головой не бросайтесь, потому что выбраться потом будет очень сложно. Что вам еще советуют карты, как вам поступить? Они говорят, поступать нужно четко по справедливости, нужно взвесить все за и против, поставить даже вот так вот руки, как весы. Я вам давала методику в Телеграме, я даю много методик различных. И тогда смотреть вперед. Если у вас в одной колонке, где будет плюс, а в другой колонке минус, плюсы будут больше, чем минусов, ну тогда можете этого человека принять. Но здесь еще идет, что здесь можно обратиться к богам, можно обратиться к богам, почему говорю, да, к богам, вот как пантеон богов, обратиться к богам, может быть, у кого-то к шаманам, обратиться и лично, и посмотреть эту ситуацию. И обратиться, попросить у них помощи. Да. Потому что если вы просто вот по чувствам понесетесь как бабочка на этот костер, то потом вам придется обороняться больше, чем было раньше. Вот какие новости он вам хочет сказать. И он очень надеется, что у него получится. И вы... И он не просто атакует вашу крепость, он победит вашу крепость. Пишите в комментариях «принимаю», «приобретаю». Да, ну вот, видите, он может потом превратиться в врага. И ему нужны деньги в разных конфигурациях. Пока-пока. С вами была Вивьена. До новых встреч. Смотрите видео на другом канале и также в Дзен. Там очень интересные видео.